Уважаемые коллеги, добрый день. У нас с вами уровень 3-8 урок составление программ реабилитации пациентов в зависимости от возраста, эстетической проблемы, типа старения. Мы с вами определились по плану, что мы должны с вами выяснить факторы, которые влияют на заживление ткани. Это вид повреждений, стадия раневого процесса, глубина, соотношение абляционного коагуляционного компонента и разработать алгоритм ведения пациента с учетом возрастных изменений кожи, морфотипа старения, зоны обработки и выяснить, какой же будет способ ведения более приемлемый, открытый, закрытый, какой выбрать мезопрепарат или космоцевтическое лекарственное средство, с учетом каких факторов: фаза раневого процесса, анатомической зоны и профилактики постпроцедурной пигментации. Цель данного вебинара, так как мы уже с вами разбирали программы, как протекает заживление при абляционно-фракционном методе, при коагуляционном фракционном методе, при плоскостных методиках, при объемном прогреве. Мы прекрасно понимаем, какие задействованы здесь взаимоотношения макрофаг, фибробласт. Мы прекрасно сами понимаем, какие взаимоотношения между клетками приведут к ответию того или иного ответа. Получение в данном случае нам необходима прекрасная регенерация. Поэтому наша основная задача – это разобраться вот именно в блоке, как подготовить и реабилитировать пациента после агрессивных аппаратных процедур. При этом мы предполагаем здесь с вами как лазерные технологии, так и игольчатый РФ. И при этом, конечно же, мы четко должны понимать, что именно влияние вида повреждения, я имею в виду, какой у нас канал, абляционный или абляционно-коагуляционный или коагуляционный, какая стадия процесса, они будут влиять, данные факторы, на процессы реабилитации, факторы ответа. Поэтому агрессивная аппаратная процедура, биологическая ткань – это те процессы взаимодействия, которые приводят к нам к воспалению и активизации репаративных процессов. То есть в данном случае мы с вами аппаратные процедуры, будь то абляционно-фракционный метод, какой абляционно-фракционный, лазерный или абляционно-фракционный, игольчатый РФ, либо мы работаем в формате 3D, и мы получаем коагуляционную травму за счет игольчатого РФ или за счет хайфу, например, мы прекрасно понимаем, что мы инициируем воспалительную реакцию, которая приведет к активации репаративных процессов. И репарация в данном случае, в эстетической коррекции, это получение красивого результата, а не закрытие раневого дефекта просто так. И поэтому красивый результат зависит от состояния макроорганизма, дефицит состояния, он зависит, естественно, от состояния покровных тканей, гидрорезерв, местный иммунитет. И, конечно же, мы прекрасно понимаем, что корректная реабилитация после воспаления, альтерации, это препараты, сроки также будут способствовать красивому результату. Поэтому факторы, которые влияют на заживление, это возраст пациента, иммунный статус, фоновые заболевания, это в случае соматика, фототип пациента, изменение микроциркуляторного русла, микроэлементный состав и ответная реакция в зоне проведения, вообще состояние реактивности организма будут влиять на заживление. Можно делать отдельный вебинар, в котором мы разбираем с вами именно как же факторы возраста, иммунного статуса, фоновые заболевания могут влиять. Но мы прекрасно с вами понимаем, что возрастные изменения приводят к снижению ответа на травму, изменяется эстрогеновый фон. Мы прекрасно понимаем, что изменения происходят микроциркуляция, а также накопление окислительного стресса, изменения со стороны коллагенно-гликолизированные молекулы, изменения строения стенки микроциркуляторного русла приводят к тому, что ответная реакция на травму катастрофически снижается. Уменьшается количество зоны ростковой, уменьшается количество, естественно, стволовых клеток, и поэтому это необходимо проведение подготовительной терапии, которой мы будем с вами именно уделять определенное время в этом вебинаре. Поэтому корректная реабилитация начинается именно с подготовки кожи к агрессии. И в чем же именно в корректной реабилитации для получения красивого результата и стоит подготовка к агрессии? Это прежде всего для того, чтобы укоротить время реабилитации, то есть сделать ее красиво, эффективно, не просто закрыть дефект, а получить именно красивый эстетический ответ.
мы должны с вами прежде всего, конечно же, укоротить время реабилитации. За счет чего? Ну, здесь и контроль воспаления. Контроль воспаления — это взаимоотношения между клетками, макрофагами, лейкоцитами, то есть лейкоцитарного ряда, и фибробластами. Это взаимоотношения именно состояния микроциркуляторного русла, влияния на окислительный стресс. Если мы хотим с вами наряду с укорочением времени реабилитации именно влиять на повышение эффективности процедуры, то вот здесь мы должны четко на этапе подготовки повысить количество адресного хромофора. Мы должны проконтролировать взаимоотношения с конкурентным хромофором, и если есть необходимость, то и ввести профильные сенсибилизаторы, которые будут компенсировать нехватку адресного хромофора. Если же мы говорим о профилактике побочных эффектов и осложнений после агрессивных процедур, будь то лазерной, либо РФ-технологии, мы, естественно, должны говорить с вами о влиянии на иммунный компонент, микроциркуляцию, меланогенез и антиоксидантный статус. Поэтому, когда мы с вами говорим о повышении эффективности, мы, естественно, проводим при работе, если мы отмечаем работу по хромофоруму, телефому, это вода, например, при работе абляционными лазерными технологиями, мы обязаны с вами повысить целевой хромофор, то есть ввести, проколоть биоревитализанты, либо ввести гиалуроновую кислоту методом трансдермальной доставки, неважно, что это будет, либо фото, лазер, ФРС, или это будет непосредственно, например, доставка при помощи баротерапии, либо другие способы, которые мы с вами приемлемо можем использовать. Если нам препятствует конкурентный хромофор, мы используем с вами для уменьшения его различные виды пилингов, и также будет фотосенсибилизатор, если у нас отсутствует адресный хромофор, но мы хотим провести процедуру, поэтому мы будем фотосенсибилизатор обрабатывать определенной длины волны светом для активизации процессов восстановления. Поэтому на этапе подготовки, именно этап подготовки, так как на сухой земле не растет никакое зерно, именно этап подготовки — это и есть ответ, подготовка, вернее, к красивому регенеративному ответу, как мы уже заложили в начале. Что же такое красивая регенерация? Это не просто закрытие раневого дефекта, это улучшение качественных характеристик кожи. Поэтому когда мы с вами разбираем основные этапы подготовки, вот здесь мы с вами, естественно, выявляем и наружные средства, и фармакотерапию, которая рекомендуется препаратами ПРУС, и физические факторы, а также инъекционные препараты. Поэтому почву надо спахать, почву надо напитать, взбодрить, и потом уже сеять и укладывать туда зерно. Основные направления при использовании наружных косметических средств будут состоять в том, что на этапе подготовки к агрессивным процедурам, и еще раз повторю, неважно, что вы будете проводить, 2D, 3D повреждения, у вас будет полное удаление ткани, например, методами микрокристаллической дермоабразии, либо это будут, например, химические пилинги или физические лазерные, или вы будете проводить фракционирование, то есть фракционный фототермолиз, фракционный, вернее, термолиз, в ходе которого вы будете проводить работу игольчатым РФ, лазерными технологиями. Они могут быть аблятивными, неаблятивными, это может быть 3D воздействие. Самое важное значение — это активация коллаген-синтетической активности, коллаген-синтетической функции кожи, повышение антиоксидантного статуса, естественно, нормализация реактивности организма и восстановление эпидермального барьера, увлажнения. На этом этапе основная задача, конечно же, будет состоять активация коллаген-синтетической функции, где мы используем различные препараты, как витаминные, например, это аскорбиновая кислота. Мы можем использовать биометрические пептиды, растительные экстракты, факторы роста. Естественно, для нормализации ответной реакции, то есть снижения повышенной реактивности, мы используем антиоксиданты ресверастрол, розмарин. Мы используем растительные экстракты ромашка, алоэ, зеленый чай и бисоболол, обладающий выраженным антиоксидантным иммуномодулирующим действием. Повышение антиоксидантного статуса, опять же, фероловая аскорбиновая кислота, ресверастрол, витамин Е, изофлавоноиды. Ну и увлажнение кожи, восстановление трансэпидермальной потери воды — это растительные масла, церамиды, сквалан и гиалуроновая кислота.